Всем привет! Начинаем новый влог. Итак, продолжение истории по поводу нашего газа. Кто не знает начало, тот смотрит прошлый влог. Кто знает, тогда продолжаем. Соответственно, что произошло дальше? Муж обзвонил себе компанию, мы нашли компанию, которая была готова быстро нам на следующий день привезти газ. За более высокую стоимость. От нечего делать, соответственно, мы не могли поступить по-другому. Мы заказали, да, согласились на такие условия. Переночевали ночь с отопительными приборами. У нас был ветерок и калорифер. В принципе, нормально. Утром проснулись, перезагрузили котел и поняли, что, в принципе, отопление работает. До обеда оно работало, и мы принимали решение, что нам делать, и решили все-таки, чтобы нужно отменить газ, который дороже, и ждать тот, который мы заказали изначально на субботу. Отменили газ, который дороже, чтобы они к нам не приезжали, и ждали газ субботний. В принципе, нормально все прошло, отопление было. Также мы затопили на всякий случай камин, погрелись, поэтому все было нормально. Вот к нам приехала газовая бочка. Сейчас будут заправлять нас. Да, дочь? Сенечка стоит, смотрит. Вторая поломка была у нас у котла. Я говорила в прошлом влоге, что не могла помыть голову, потому что была холодная вода. В общем, там сломался теплообменник, получается. Холодная вода была то горячая, как-то волнообразно она текла. Пригласили мы вчера мастера, соответственно, он там все как-то прочистил, теплообменник, что-то там все сделал. В принципе, вода пошла. Правда, это вышло нам в очень кругленькую сумму, но да ладно, самое главное, что есть горячая вода. Но появился еще один существенный минус, так как там что-то прочищали, получается, что в батареях у нас каким-то образом в батареи попал воздух, и надо было этот воздух вечером выпускать с батареи. Соответственно, муж стал этим заниматься, и вот эта жижа, которая была вместе с воздухом в батареях, закапала наши ступеньки около батареи, а вот эта жижа, видимо, естественно, там это какая-то грязь, я не знаю, что там течет в этих трубах, но вода с чем-то там, наверное, еще. И, соответственно, вот эта жижа со ступенек не оттирается. Я чуть мужа сегодня, конечно, не прибила. Стала я это дело тереть. Он говорит, не три, будет хуже. Я все равно терла содой, с уксусом, все эти проверенные способы. И в итоге, что я сделала? Сделала я только хуже. В общем, как обычно, это все про меня. В общем, теперь нам нужно будет шлифовать наши ступеньки и их перекрашивать. Такая у нас красота. Горит камин. Горит камин, трещат дрова. Такая. Уютно, тепло. Будем делать, дочки, тефтельки с индейки. Сейчас я быстренько нарежу индейку. Перемолю в блендере. Вот. Наверное, добавлю яйцо, добавлю рисика немножко и на пару их в мультиварке запеку. Сюда бы, конечно, добавить еще лук. Но лук у меня закончился, поэтому будем лепить из того, что есть. Добавляем немножко рисика. Тоже все перемешиваем. Сформировываем тефтельки и выкладываем все в мультиварку. Все, и отправляем в мультиварку. Вниз я кладу овощи. Вот, ставлю программу на пару. На минут, наверное, у нас мультиварка Redmond, она сперва нагревается, а потом уже отсчитывает время. Поэтому примерно на 30-40 минут буду проверять по готовности. Вот такие получились у нас тефтельчики. Вот такие тефтельчики у нас. Ой, все запотело, ой, отпотело. Орут петухи на заднем плане.
У нас тут есть петухи, свиньи, гуси. Ну, тогда их не видно, только слышно. В общем, гуляю с Тимофеем, он уже спит. Вот получается так вот я его ставлю. Тут окошко, вот, и, соответственно, с окошка за ним смотрю. Кошку выгнали в зимний сад. Хочет на улицу. Но зимой она не любит гулять, потому что снег. Боится она, конечно. А летом мы ее выпускаем. Правда, у нас были под забором некоторые такие лазейки, где она может вылезти, убежать. Поэтому мы этим летом сейчас их закроем, для того, чтобы она спокойно гуляла. Вот тут у нас, в принципе, спокойно. Собаки все на привязи, только единственное, кошки есть немножко. Там парочку других. Ну, вокруг дорог нет, только лес. Ну, в принципе, нормально, мы спокойно отпускаем. Но для моего спокойствия я попросила мужа, чтобы он все-таки закрыл все дырки, чтобы она спокойно гуляла точно по участку. Кошка вот наша. Зовут ее Баффи. Ей, наверное, сколько? 9 лет, наверное, в этом году будет. Она очень такая достаточно злая, к чужим злая. Ну, и меня тоже можно надо покусать. Вот. Вот сынок уже шевелит руками. Значит, проснулся. Побегу его забирать. Кто тут проснулся? Улыбнулся. Есения достала самокат. Ой, по-другому не могли с ней уже бороться. Резинки она тоже снимает. Вот такая лохматюха ходит. Хочу ей отрастить челку. Не знаю, вот, но она резинки снимает. Не знаю, как быть. Мне кажется, придется стричь. Тимоша вот на руках. Да, вот так вот мы. Вреднюки такие. Решила дать Есении попробовать креветки. Она до этого ела как-то давным-давно. Когда маленькая, до года мы водили все аллергены. Как-то не заценила. Сейчас я решила попробовать еще. Тут у нас креветки, спагетти и баклажаны на пару. Вот. Ну как тебе креветки? Давай кушай вилочкой. Вилочкой кушай. Как ты вилочкой кушаешь? Пока у нас она кушает в основном руками, вилкой, что руками, что вилкой. Ну, мы особо так не сильно настаиваем. Научится. Ну, она умеет есть вилкой и ложкой, но больше ей нравится руками. Ну, как тебе, дочь, креветки? Просто отварила я креветки в воде с лимоном и с лавровым листочком. Как вкусно! Ничего себе, ты целую ложку. Все, ну давай, вилку точнее.
рассказать про мой уход. Давайте посмотрим, чем я пользуюсь. Но могу сказать, что для мамы, особенно двоих детей, самый лучший уход – это сон. Вот я сама замечаю по себе, если я нормально высплюсь, то и лицо лучше становится, да, и синяков под глазами меньше как-то. Вот, а если ночь была ого-го, тогда все плохо. Поэтому, в принципе, сейчас с двумя детьми я не сильно так заморачиваюсь с уходом, но все-таки он есть, конечно. Вот, но не могу сказать, что прямо так сильно на этом сконцентрирована или зациклена. Вот, давайте посмотрим, что у меня есть все-таки. Первый этап это умывание, это у меня Леврана. Гель как гель, ничего такого не могу сказать. Главное для меня в геле, чтобы он не стягивал, не сушил кожу. Он это не делает. То есть хороший гель. Была как-то я на мероприятии там беременных в Москве. Там рекламировалась эта фирма, и я решила купить. То есть, как бы... Вот. Дальше второй шаг это тонер. В основном у меня все вот Icon Skin сейчас. Это мне нравится. Хороший такой, пахнет такими витаминчиками. Мне нравится. После этого наношу я, если вечером, то наношу я сыворотку. Я показывала ее вам в предыдущем влоге. Estée Lauder Night Repair. И потом буду останавливаться. И потом, через какое-то время, когда впитает, наношу уже основной крем. Тоже у меня Icon Skin. Вот этот конкретно мне, если честно, не очень понравился. Мне достаточно увлажняет он. У меня был этой же фирмы, другой. Оставлю все вот ссылки в описании под видео. Там можете смотреть. Был другой. Мне нравился больше. Я тоже напишу, какой понравился больше. Ну, тоже неплохой, как бы ничего плохого сказать не могу, но мне недостаточно увлажняет кожу. Вот от них же крем для кожи вокруг глаз. Так, поддержки я вообще, в принципе, не верю в то, что как бы крем для кожи вокруг глаз может что-то прям сильное сделать, но как бы пользуюсь, потому что надо. Вот, дальше что? Крем для рук тоже Icon Skin. Это тоже крем для рук. Это мне давали в подарок на Epic Club. Мы одно время пользовались памперсами и, в принципе, там всякими гелями для душа, для детей, детская косметика. Тоже хороший. Вот если у меня вылазят какие-то прыщики, то только La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. Это прям лучшее средство. Одно время, в лет 20-25, пользовалась постоянно, когда были прям достаточно обильные высыпания. Ну, прям вот это супер, я не знаю. Наверное, постоянно его покупаю в течение, наверное, 8 лет. Вот если не больше. Вот прям супер рекомендую. Вот этот топ. Так, что дальше? Тубикс это у меня на последней неделе беременности второй. Вылезли немножко растяжки. Я что-то пару недель помазала и что-то закончила это дело. Не стала этим заниматься. Так, ну, гигиеническая помада, губы сохнут, пантенол. И также вот мне нравится самое классное. Это вот эта вот маска для губ. Тоже классная. Вот рекомендую тоже ее. Вот на ночь каждый день наносишь, что потом будет эффект такой накопительный. Так, это под маской у нас. Это я купила себе мыло для бровей, типа, чтобы а-ля долговременная укладка. Ну, как-то так, как-то. Оно, конечно, эффект есть, но мне не понравилось как-то брови скованы, как-то себя чувствую. Как-то я, честно говоря, один раз попользовалась, так оно здесь и стоит. Так, тут всякие блески, помады, если нужно быстро куда-то выйти. Это тоже крем для кожи вокруг глаз, Colorance. Он так и с охлаждающим роликом. Тоже, в принципе, неплохой был. Ну, тоже такой чисто, мне кажется, это такой декоративный, так сказать, эффект. Там с дрожащими элементами было немножко. Так, вот моя любимая маска уже заканчивается. Original Skin. Она идет как маска-скраб. То есть сразу и маска, и потом быстренько скраб. Такой прям крутая. Прям. Вот это тоже моя любимая маска. Ночная маска. Тоже это фирма, которая и идет маска для губ. Это маска для лица увлажняющая. Вот Sleeping маска. Тоже классная. Так, что тут еще? Всякие маски, я не знаю. Для рук какая-то маска. Очень редко делаю практически. И, если честно, нету времени на это.
Так, это что касается смывания макияжа. Никак не могу подружиться с маслами. Всем нравится, мне как-то не заходит. Одно время меня вообще высыпало на них, потом как-то вот это очень долго, вот это вот наносишь масло, потом что-то вот втираешь, потом это все смываешь, какая-то пленка остается. Мне не нравится. Вот купила, вот это классно пахнет, на Валберес покупала манго. Ну, как-то... Я сейчас снимаю макияж DAF, вот мицеллярный. Я люблю мицеллярный. Вот подходит к концу, до этого всегда как бы гарнир покупала. Сейчас закончится. DAF тоже неплохая. В принципе, куплю вот либо гарнир, либо опять DAF повторю. Так, это дезодорант. Гарнир тоже нормальный. Это я заказала, когда во время беременности была дезодорант, типа этот, как его называется, ну, полностью натуральный кристалл. Вот, ну, тоже, если честно, вообще не поняла, что за штука, что вообще она делает. Нет, для меня нет. Так, это крем увлажняющий Гуам. Уже там совсем на донышке, совсем чуть у меня. Вот это он классный, зимний, увлажняющий. Прям тоже, в принципе, хороший крем. Мне понравился. Так, это какой-то я купила Эсфолио, какую-то корейскую штуку. Типа тоже, типа тоника. Ну, как-то тоже, если честно, так себе лежит без дела. Вот, я пользуюсь вот таким вот пилингом. Время от времени тоже, когда время есть. Он профессионально считается. Заказывала через косметолога его. Стоит он недешево. В принципе, как бы не могу сказать, что он своих денег прям стоит, потому что очень маленький объем, он очень маленький. Но вот как для дома, да, вот мне понравился эффект. То есть это как пилинг-скатка идет. Кожа такая гладенькая, становится классной. И после него я наношу вот эту вот маску Аравия. Тоже классная, даже пощипывать, значит, есть, наверное, какой-то эффект. Вот. Хороший объем, большой, прям ее прям классно долго хватает. Ее можно таким прям хорошим слоем намазать. Вот. Тут еще есть это лак для волос. Так, это первый. Это уголок мужа. Вот, в принципе, из ухода все. Как-то особо не могу сказать, что я заворачиваюсь с этим уходом. Ну, что-то там наношу. Вроде как приятно умылась. Вроде так мягенько, да? Мягенько и хорошо. Заканчиваю этот влог. Спасибо большое, что досмотрели до конца. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну, вы и так все знаете. Всем большое спасибо. Пока-пока.